Тогда по декоративным каминам, да, это сертификат соответствия, Сертификат соответствия, где четко прописана модель конкретно электрической вставки или биовставки. Естественно, не прописано обрамление к этой вставке. Это может быть санитарный сертификат и сертификат пожарной безопасности. Это по желанию. Сертификат соответствия в обязательном порядке вы должны требовать в том месте, где вы камин купили. Давайте говорить о заводском исполнении каминов, то, разумеется, я думаю, как и любой продукт, в общем-то, присутствующий на российском, в частности, рынке, безусловно, должен сопровождаться как минимум сертификатом соответствия. Тут это очевидно, в общем-то, и покупатель любой вправе требовать с нас эти сертификаты. Мы, вот, например, как продающие компании, представляющие интересы чешской компании, то есть мы, разумеется, готовы предоставить действующий сертификат соответствия. Если честно, по желанию, то есть если человек просит, мы ему копию делаем, то есть врать не буду, это не обязательно. То есть это не обязательно? Не обязательно. Обязательный документ – это гарантийный талон, который мы прикладываем, в общем-то, это само собой, и комплект документов, чисто бухгалтерских. ГОСТ аппараты теплогенерирующие, он определяет, что приборы, в том числе дымоходы и теплогенерирующие аппараты, должны иметь паспорт, который должен передаваться заказчику при сдаче в эксплуатацию. Паспорт только на дымоход? На топку заводского изготовления и на дымоход в том числе. На самом деле дымоходы нашей компании комплектуются специальной табличкой, которая может приклеиваться на дверцу, в котором указывается дата сдачи в эксплуатацию, указывается тип дымоходной системы, для какого вида топлива он изготовлен, и указан уже график периодичности обслуживания трубы. Это все не нужно было бы в Европе, потому что там это все четко структурировано и прописано в нормах. Мы это сделали в своих, дополнили эту табличку.